специалисты уже все на автомате уже, да? Все знаете уже, как делать. Если не крутится, то это я скажу легче всю внутренность поменять и все. Потому что если он будет люфтеть сильно, не крутиться, что там сделаешь-то? Исходный материал же. Исходный материал же нет уже. Вот у него вот эта сторона и закусывает. Ну можно там докатать его да, с люфтом, да. Потом колесо поменять. У вас такое есть колесо? Вот именно то, что нету. Нет такого колеса? И вместо на озоне. Сейчас дорого оказалось, колеса стоит на озоне даже. В магазине вперед я позвонил бы, спросил. Вместо. Я сейчас тормоз-то взял. Это, конечно, рычаг лишний раз.